прокуратури, суду, корупції, вона впливає на захист прав людини. Я вплываю? Значит, и на самом деле все очень просто. Я скажу вам слово, что на сегодняшний день доверие общества к судебной системе ниже плинтуса находится. То есть люди вообще, когда слышат о суде, это тихий ужас, это кошмар. То есть это какое-то такое чудовище, с которым лучше вообще не пересекаться. То есть именно ну, это искусственно нагнетается вот этой прокурорско-судебной мафией, то есть милицейской, я бы так сказал. Потому что они специально создают этого монстра, именно поэтому, я думаю, это одна из причин, почему людей массово пытают в милициях, что всех заставляют, вот если даже минимально что-то нарушил там, да, какое-то нарушение или там налоги где-то не заплатил, какую-то сумму или еще что-то, то они говорят, давай вот тебе там сутки на размышления, неси деньги, значит, чтобы мы этот вопрос как-то порешали, закрыли. И... Люди не понимают, что если они этого не сделают, то их пустят по всем девяти кругам ада. И, и посмотрите, вот придите под любой райотдел или даже районную прокуратуру и посмотрите, какие там стоят автомобили. И, и сделайте запрос, какая зарплата официально у прокурора, у судьи, у милиционера ну, это автосалон женевский, то есть то, что вчера было в Женеве, уже сегодня на улицах Киева ездят, как бы, да? Откуда эти деньги? Вот отсюда они и берутся, как бы. Еще один пример вам приведу. У нас есть одна строительная компания, Трест Киев будет один. Значит, там был собственник такой, Валентин Исак, до недавнего времени. Это люди, которые построили пола да? жилищное строительство. Этого Исака слил один из его бизнес-партнеров, если не ошибаюсь, господин Карагодский. То есть они строили там Dreamtown вместе, потом один второго там не захотел там делить прибыль или что-то в этом роде. Короче, слили его в прокуратуре все, все как бы данные. Понятно, что любая стройка это как бы есть серая вещь, есть какие-то вещи, которые полукриминальные. И, ну не секрет, что прокуратура крышует как бы, все стройки. То есть есть конкретно в городе зампрокурора, который отвечает за все стройки. Если вы занимаетесь строительством, вы это знаете. Как бы, ну, что, легально, например, в Киеве, чтобы построить дом, нужно 150 подписей собрать разных чиновников для того, чтобы вот просто жилой дом построить, типовой. То есть я не говорю, там какой-то навороченный, крутой. И, э, грубо говоря, прокуратура на сегодняшний день ⁇ это орган, который занимается сбором компромата, и потом они приходят и начинают отжимать бизнес. И, то есть, если у вас идет хорошо бизнес, скорее всего, это 90%, что у вас его просто отожмут потом. Придут и скажут, переписывай акции на жену, любовницу, тещу, бабушку, маму, кого угодно. Вот. И последний пример. Рассказывают люди из отдела продаж вот этой компании 300 будет один. Заходит господин Пескун, бывший генеральный прокурор, открывает с ноги дверь и говорит, «Здравствуйте, это будет мой кабинет». У них там был такой обалденный кабинет, ну то есть где не продавали эти квартиры, она была. Говорит, «Так, вы, девочки, все туда, в коридор, будете там сидеть, это будет мой кабинет». Но, понимаете, это было понятно, что это ненадолго, потому что не прошло и полгода, или год, как эту же компанию отжали уже у Пескуна, я не знаю, кто там новый, но я так думаю, что это опять же прокурорские сотрудники. То есть сегодня Пескун уже в бегах, его генпрокуратура объявила в розыск, обвиняют там в пособничестве Тимошенко, типа он ее покрывал там по каким-то, якобы. То есть я думаю, причина в другом, потому что он по лаболоне держал компанию, которая очень, ну я не знаю, там десятки миллионов долларов стоимость этой компании. Вот И это показательный пример.